Какая большая ветка сухая, да? Ну ты как Халк, Костя, прям сильный. Давай тащи ее в огонь. Самое пекло. Не, ее, Костик, надо поломать сначала будет. Она сухая вся. Ее, видимо, ветром сломало. Мы тут уже весь лес почистили в округе. Чистенько стало. Здесь вот целую кучу вытащила веток опавших. Там вон даже наверху они еще висят. Молодец. Где, мужик, сила? Бицепсы покажи. Я не могу. Я так вижу. О, вот они. Плечи, бицепсы, а трицепсы где? Не знаю, как они делаются. Бицепсы сзади трицепсы. Ой, подожди, трицепсы сзади бицепсов находятся. Ниже, обратная сторона. Понятно? Вот тут? Да? Да? Молодец. Все, пойдем. Бить меня не нужно. На в костер закидывай вот эти палки. Костя. Вот эти вот. А ты их не ломай, так кидай. Так-то... У нас уже здесь, смотри, вся поляна оттаяла. Все, мы тут уходили и стопали. Класс.